Компания сохранила самую основную ценность. Мы производим натуральный продукт из того сырья, который растет на нашей благословенной земле. И сегодня этот продукт нужен за границей, и нас находят, и нам предлагают контракты, потому что сегодня в Европе натуральных продуктов практически нет. Так построена технология, к сожалению. Поэтому сегодня у нас огромное будущее, которое может реализоваться этой командой, этим коллективом, который здесь находится. И дай нам Бог всем благословения и здоровья. Двигаться дальше, никогда не оборачиваться. И я всегда говорю о том, что слава Богу, что мне Господь дал такую работу, где я дарю радость и участвую на всех мероприятиях. Я говорю, я время зарабатываю тем, что я делаю правильно. Отлично. Поэтому мы дарим радость. Дари... Радость и хороший продукт может получиться. Вы можете спросить у своей мамы, кто вас учил готовить, только она вообще это делает с большим сердцем. Только тогда человек, когда пробует этот продукт, он может получить эту частичку тепла того кондитера, который это готовил. Поэтому я хочу пожелать одного. Я хочу пожелать, чтобы наши планы были в планах Бога, и Господь нас провел той дорогой, при которой мы можем э, расти, можем двигаться. И самое важное, что мы извлекаем из нашего дела. У нас не только задача делать то, мы хотим, чтобы наше дело кому-то послужило тем, кто нас объединяет, как окружает. Я считаю, что каждый бизнес должен внести ценность в это общество и что-то сделать то, что останется за ним. Поэтому каждый из вас – это частичка того, что мы делаем. И семейный бизнес, по всем правилам, должен пережить его основатель и продолжиться в детях. Поэтому я мечтаю о том, чтобы мои дети были профессиональнее, умнее, сильнее. А мы что сделали, это подготовили им почву и передали им это дело. Я поздравляю всех с праздником, благодарю всех коллег, партнеров, которые из разных концов приехали сегодня для того, чтобы уделить нам время, порадоваться вместе с нами и развить этот праздник с юбилеем.